И скажите, как давно вы работаете как врач? Я работаю достаточно давно, уже более 15 лет. Я работаю с 2007 года. Начинала я работать, как Антон Павлович Чехов, в деревне, в амбулатории в сельской. Затем 10 лет работала в поликлинике на передовой педиатрии. И сейчас уже 5 лет работаю в приемном отделении Минской областной детской клинической больницы врачом-педиатром. То есть это дело вашей жизни. Да, мое любимое Всегда дело. хотелось стать врачом? Врачом